Ремонт стульев в Алмате. Приняли в работу 4 прекрасных стула. Здесь на этих стульях нам нужно поменять ткань, так как ткань уже износилась. Здесь выбрали хорошую антивандальную ткань светлого оттенка. Как будет готово, через несколько дней выложу, и вы увидите, как они будут прекрасны. А если вам нужен будет ремонт стульев в Алмате, обращайтесь, с удовольствием поможем.